Здравия, мои дорогие друзья. Вот к песне, которую написал я несколько лет назад, «Костер», я дописал еще один куплет, поскольку, наверное, и по моему мнению, и по мнению других людей, она являлась чем-то незаконченным. Может быть, еще со временем что-то допишу, может быть. Так вот, будут такие мысли. Послушайте. Тысячи лет скитаний, опыта тонны в душе, в сплетнях, рожденных дворцами, мир и покой в шалаше. Мастер достанет спички, молча зажжет костер, и, как тогда по привычке, тихо начнет разговор. Все мы сегодня собрались, все, как когда-то давно, поднимались вверх и летали, и опускались на самое дно. Время пришло этой встречи, ждал я так же, как вы. В это веселое время, в холодном пространстве зимы, в круге тепло и уютно, пламя, мягкий огонь, и чувствовал каждый, как будто он вновь возвратился домой. Ну как вы, дорогие, ну как столько лет, столько зим, тысячелетия в мире, мы эту тайну храним. Есть простота, есть мудрость, степень влияний на мир, ветхих сознаний упругость, истин, прошитых в эфир. Вновь на закате событий снова готовим рассвет. На перекрестках открытий силой являющий свет.